X5 в кузове E53. Лопнула пластина крепления гидротрансформатора к двигателю. Двигатель в данном случае М54, Михаил 54 3.0i. Собственно, сейчас будем снимать коробку, менять пластину. Ну а перед этим дадим вам послушать, как именно она звучит. Именно в данном исполнении, я имею в виду, именно с данной трещиной, которую мы уже там обнаружили. Звук она издает посторонний только на теплую. Сейчас мы ее заведем, немножко прогреем и дадим послушать. Ну а пока сразу же вам покажем, что потребуется для того, чтобы заменить эту пластину. Собственно, на столе у нас вот такой вот комплектик, деталик. Непосредственно сама пластина, виновник торжества, да, вот она, треугольник, лопается она, как правило, вот возле этих трех точек крепления непосредственно к гидротрансформатору, да. Вот, ну и потребуется нам непосредственно все болты, центральные крепления этой пластины к коленчатому валу. 3 болта крепления этой пластины непосредственно к гидротрансформатору. Вот здесь у нас болты и гайки, прокладки для штанов глушителя, для приемной трубы, да. Вот здесь у нас пару колечек для коробки автомат для охлаждения для трубок. Одна пробка для непосредственно контроля уровня коробки автомат. Проверочная коробка, она же заливная. Вот здесь у нас комплект болтов для переднего кардана, основного кардана. Ну и в целом все, такой вот небольшой комплектик. Ну плюс масло, такой небольшой комплект требуется для замены вот этой вот пластины. Пройдемте внутрь автомобиля, запустим еще пока холодный двигатель, послушаем, какой звук издает двигатель на холодную, и после уже прогреем немножечко, дадим послушать, какой посторонний звук появляется от этой треснутой пластины. На автомобиле сейчас пробег 271 тысяча. Вот. Запускаем двигатель, ну и слушаем. Немножечко протраивает, но постороннего звука сейчас нет. Постороннего звука нет. Давайте включим драйв. Заднюю. В общем, даем прогреться. И звук проявится. Послушаем. Двигатель буквально немного прогрелся, работает в целом тихо, продолжает, но если немного нажать на газ, в районе 2000 оборотов проявляется вот этот вот стрекочущий посторонний звук от пластины. Давайте попедалируем, слушаем. Слышно, да, такой прям стучащий сейчас. Опускаем камеру, слушаем. Ну, в целом, бессмысленно сейчас прогревать, так как на прогретую он на холостых начинает проявляться примерно так же. То есть, прямо на холостом ходу вот этот вот звучок появляется. Поэтому, в целом, звук ясен, понятен. Такой же звук может проявляться при включении драйва, либо задним, ты даешь нагрузочку. Бывает, что ни задняя, ни драйв не проявляет этот звук, можно включить лишь только кондиционер, появляется нагрузка, то есть такая, знаете, легкая вибрация двигателя появляется за счет того, что проваливаются в этот момент обороты слегка, да, и этот звук тоже может проявиться. Можно даже, знаете, как его еще проявить? Маслозаливную горловину, если открыть, ну, то есть крышку, в этот момент двигателю станет не очень хорошо, это неправильно, да, но ничего в этом страшного нет. То есть двигатель начнет работать менее стабильно, больше вибраций от него, и как раз в этот момент пластина начнет издавать звук.
Ну, в данном случае мы проявляем его путем перегазовки. Входит в резонанс и появляется этот звук. Давайте попробуем включить драйв, будет ли этот звук. Вот обороты провалились, но звука нет. Звука нет. Попробуем ради эксперимента включим кондиционер. Нажимаем, включаем. Тоже звука нет. Включаем драйв. Нет. Нет. Ну, в общем, так он проявляться в данном случае не хочет, но в любом случае он проявится на горячую сам по себе. Давайте попробуем, заглушим, запустим. Запускаем. В общем, в целом картина ясна. Сейчас мы послушаем этот звук снизу и попробуем также запускать ее непосредственно, ну, то есть на подъемнике послушаем, как ведет себя он при вращении стартера, когда мы глушим или запускаем. В общем, как мы можем слышать, звук исходит вот прям вот отсюда. А включи драйв. Ага. Звук тоже есть. А паркинг. Да, такой клацающий. Обычно пластина более звонкий какой-то звук издает. Здесь он более глухой. Такой стучочек, кулачочек. Оглуши ее. Ага, заведи еще раз. Ух, как сильно. Ну вот, собственно, что и требовалось доказать. Собственно, поворачивали вручную маховик. И вот она пластина. Сейчас попытаюсь показать. Вот она пластина, вот эта вот. Ну вот это вот ржавенькая, вот это вот. Вот прямо сейчас в нее отвертка тыкаю. Вот эта пластина треугольник, который имеет свойство лопаться. Там чуть-чуть выше, там уже достаточно приличная трещина. iPhone. Вон, видно, да, полоса такая? Вот эта вот полосочка. Вот, у меня отвертка прям упирается, видите? То есть вот эта вот часть металла от этой части металла уже отошла в сторону. Открутили все 3 точки крепления гидротрансформатора. И последний болт, когда выкрутили, здесь вывалилось как раз кусочек этой пластинки треугольника. Собственно, сейчас ее там нет, она у меня в руках, показываю. Вот именно из-за этого и идет посторонний звук. Получается, всего лишь на 2 точках гидротрансформатор крепился. Видно по рже, что это уже достаточно давно она, деталь треснула, отвалилась. Разбираем дальше, показываем. Сняли коробку, смотрим. Вот так выглядит этот треугольник без одного куска. В остальных местах пока что не наблюдается никаких трещин, проблем. Собственно, что и требовалось доказать, меняем. Достаточно серьезная ошибка тех людей, которые здесь последний раз были. Судя по всему, меняли сальник. Вижу, что такой достаточно свежий. Как вы видите, отверстия в коленчатом валу для крепления непосредственно маховика, они сквозные, идут в сторону двигателя, да? Вот. И ошибка заключается в том, что они эти болты посадили на обычный герметик. Ну, они вообще как бы одноразовые. Можно, конечно, почистить, нанести резьбовой фиксатор, да, резьбовой специальный герметик, резьбовой фиксатор именно против отворачивания болтов и против течи масла наружу. Но люди нанесли именно обычный герметик. Вот. Давайте я вам покажу болты. Идемте на стол. Вот, собственно, непосредственно вот эти вот болты, которые я выкрутил. Видите, да, вот это вот черный, вот это вот герметик обычный. Желтенькое, там такое коричневатое, да, это вот тот герметик, именно Loctite, сухой. То есть именно герметик-фиксатор. В данном случае ошибка в том, что при нанесении вот такого обычного герметика, вот эти кусочки,
они могут попасть внутрь двигателя, тем самым масляный приемник пропустит, так как он, когда горячий становится, герметик, он становится совсем очень такой жидким, тянущимся, и тем самым это дело может попасть непосредственно в сторону корпуса масляного фильтра. Все мы знаем, что на холодную масло не фильтруется, тем самым вот это вот может полететь в смазывающие, трущиеся элементы, такие как распредвал, ванос и самое такое достаточно болезненно к вкладышам. Ну, тем самым может закупорить подачу масла, и двигатель ваш просто застучит. Ну, то есть такая оплошность может привести к выходу из строя двигателя. Собственно, так выглядит маховик. Здесь проставочное кольцо, и непосредственно так выглядит треугольник вот этот вот треснутый. Ну, кроме этого места больше ничего не обнаружено. В целом этого более чем достаточно, чтобы уже срочно лезть и менять это дело. Вот, по сути, наверное, и все. То есть, если вы оставляете старые, то счищайте старый локтайт и наносите новый. Именно фиксатор резьбовой, не герметик обычный. Вот. Плюс опасность обычного герметика еще не только в том, что заходит вовнутрь, герметик может провалиться, да. Вот даже сейчас я выкручивал, я не знаю, вот попал он сейчас туда в двигатель или нет. Вот не знаю. Честно, как бы я все кусочки, которые видел, я их вынул, но осыпалось ли вовнутрь, вот честно, без понятия. Вот это, конечно, будет сюрприз, когда что-то произойдет с двигателем, не дай бог. Вот, минус еще вот этого обычного герметика черного, да, который нанесли, в том, что вот один из болтов был откручен. Ну, то есть, просто, то есть, это фиксатор локтайт, он не только для того, чтобы загерметизировать, еще не дать болту открутиться при затяжке на нужный момент. Один из болтов был откручен. Ну, благо, он как бы не вышел далеко, и ничего такого не случилось. Но могло бы. Здесь я вижу по маховику, если посмотреть внимательно, сейчас я вам покажу. Вот здесь есть вот такая вот царапка, вмятина, заусенец. Видно, что, судя по всему, вот этот один из болтов крепления непосредственно вот этой пластины, он то ли был не прикручен, то ли что, точно не могу сказать. Но вот он долбанул немного этот маховик. Ну ладно, в общем, как-то так. Собираем все назад, запускаем, слушаем. Пластину заменили, звук устранили. Давайте послушаем. Вот в районе 2000 оборотов было, да? В общем, звука нет, что и требовалось, так сказать, доказать, устранить и победить. На этом видео наше будет заканчиваться. Если вам оно было полезным, ставьте палец вверх. Всем пока.